Мне не хватает красивых слов, чтобы мазками писать картины. Во мне десятки идей хоров, но не про стразы они, а про глину. Я говорю на простом языке, бантики, рюши, чужие перлы. Будет тату на левой руке, будет второе, настанет первым. Мне не хватает варенья из рифм, я по неброскому да по простому. Это и счастье верно залив, когда как по морю плывешь по живому. Я не люблю писать мягкий слог, мой, как и прежде, резок и честен. Если нет мысли, кому нужен влог, даже когда он в ЦА и когда уместен? Я распинаю своим ножом старое сердце и прежние смыслы. Кто не поймет, вы поймете потом. Правда умеет быть вкусной, хоть кислой. А завитушки в моих стихах – это не чудо и не преступление. Я их себе оставляю, храню во снах, а для других – правила исцеления».